Друзі, в прямому ефірі телеканалу Миколаїв. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас, це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови, звичайно, це таланти наших дітей. Адже днями в Миколаєві пройшов галоконцерт концерт районного фестивалю дитячої та молодіжної художньої творчості Золотий Парасток. І сьогодні у нас в гостях учасники. І люди, які організовували цей фестиваль, з якими ми зараз і поговоримо, і з вуст яких ви дізнаєтесь, що наші діти не перевершені. Друзі, доброго дня! Дуже рада вітати вас в нашій студії. Тож <кхід> я е, сподіваюся, що... Фестиваль, який днями пройшов в Миколаєві, він набув такої великої уваги і поваги у всіх миколаївців. Так, Сергій Миколайович, будь ласка, більш детальніше, 28 травня. В Миколаївсько-академічному художньому російському драматичному театрі відбувся вже завершаючий фінальний етап величезного по протяжності фестивалю Золотий Паросток паросток-2016». Золотий паросток. Інтригу... Така інтригуюча назва. Чому золотий паросток? Ну, паросток <кій> росток. І саме дітей ми асоціюємо із тими квітами, тими росточками, які через певний час, завдяки дбайливим садівникам, можуть перетворитися у справжні квіти і заполонити весь сад із квіток. Талантів жовтневого району це дуже добре, друзі. Я е, підкреслюю, що саме зараз в прямому ефірі телеканалу Миколаїв сидять такі дбайливі садоводи, які вирощують справжні таланти на нашій землі. Вибачте, і ось саме ми мали змогу створити ось цей неймовірний, на нашу думку, фестиваль. Він користувався широкою їм попитом. Не можна сказати, що у великого кола людей мешканців міста Миколаєва він більш кас... стосувався людей саме жовтневого, зараз же Вітовського району Миколаївської області, тому що. Поки що, хоч фестиваль відбувається вже удруге, він має статус відкритого районного фестивалю, де задіяні саме усі талановиті діти, окремі виконавці, творчі колективи саме жовтневого району. Учасниками були і дитячі музичні школи. У нас три дитячі музичні школи, сім філіалів, 23 заклади культури клубного типу це і будинки культури, і сільські клуби. Тобто, і всі ці люди були долучені до цього фестивалю. Як вам вдалося зібрати усіх в одне коло об'єднати у фестиваль? Дуже багата робота, хочу сказати, передувала. що ми вже декілька разів були на вашому чудовому каналі, деякі теми вже зачіпали, і хочу сказати, ось сидить людина, яка є представником. Ініціаторів організації цього фестивалю саме Юлія Любецька являється керівником хорогічного колективу Золотий колосок, товариства Золотий колос, директором якого є депутат обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти, культури спорту Надії Валерівни Іванової. І саме вони зініціювали створення на території жовтного району. Цього нового фестивалю, і як зараз пам'ятаю, як Юлія Миколаївна десь два роки назад прийшла до нас у кабінет. Ми тоді з нею лише познайомилися з ідеєю розпочати організацію цього фестивалю. Ми узгодили всі питання, які потрібні документи створити, які процедури пройти. І розпочалася разом з Надією Валерівною, разом з жовтневою рейдер головою Вікторії Вікторівною Москаленко. Робота щодо організації цього фестивалю. Тобто ідея організації фестивалю належить саме вам, Юля. Ну, наверное, не лично мне, а мне и Надежде Валерьевне Ивановой. Это был такой тандем, и если можно, я расскажу, как это появилось. Прежде всего, я являюсь руководителем хореографического коллектива «Золотой колосок». Мы патронажем занимается нашим, нашего коллектива как раз Надежда Валерьевна, и однажды в основном она старается, чтобы в коллектив попадали дети из сел, так сложилось, и действительно у нас в коллективе в основном занимаются сельские дети. И вот однажды я пришла и просто с таким восторгом рассказывала о том, что сельские дети, они такие талантливые, у них безумное желание заниматься. И вот как-то из этого и получилась идея, что ведь много таких детей, и они хотят все на сцену, они хотят показывать свой талант. И тогда мы с Надеждой Валерьевной решили, а почему бы нам не попробовать. Но не было никакой возможности, потому что мы, если честно, даже не знали, куда идти, кто нам поможет и как это делать. А, это... а тут были мы. Да, а это слава счастье, был. вы, вы не знали, куда идти. Вот не знаем, куда идти, да, друзья мои? останавливаемся на перекрестке, и вдруг смотрим, а там Сергей Николаевич. Опа. Не, Юлия Миколаевна имеет на увазе процедурные питания. Да. Створити положение, створити распорядчие документы, наказ, организационные листи. Вот всю эту ношу взяли на себя сектор культуры Жовневый районный организационно-методичный центр. то есть, Юлия, вы пришли с предложением, да? И вы изложили эти предложения, а Сергей Николаевич, он так подумал, опа. Єще один фестиваль. Це ж класно, правда? Звісно, тому що саме два роки назад ми лише з Катериною Оксаною прийшли у район. Нам було все дуже цікаво. Нам потрібно було себе зарекомендувати. Перевернули його на голову. І ми з радістю відкликнулися саме на цю пропозицію. Ми сказали, які листи і звернення потрібно нас підготувати, на основі яких ми почали процедурні процеси, і машина. И запустилась забылась. эта машина замечательно просто. Юлечка, и так вот э, фестиваль прошел ваши воспитанники танцевали, конечно, волновались ужасно, да? Да, ну мои воспитанники, естественно, были гостями фестиваля, потому что я являюсь членом жюри, поэтому конкурсная программа мы не участвовали, но тем не менее праздник был великолепный. Дети были награждены благодарностями, награждены замечательными подарками. В этом году Надежда Валерьевна всех удивила. Ее э, такой чудесный лозунг, как давайте дарить детям впечатления и эмоции, это действительно замечательно, так и получилось, и все дети получили подарки, пригласительные на разного рода поездки и развлекательные программы. И еще очень важным... Моментом, кроме того, что да, и мой коллектив тоже имел возможность выступить на огромной великолепной сцене театра Чкалова, э, участвовать в этом замечательном, я бы сказала, феерическом празднике. Э, кроме этого, у нас есть некая такая изюминка праздника фестиваля, которая была изначально, мне бы хотелось рассказать. Это мы старались поддержать детей с ограниченными возможностями. Угу. И у нас в коллективе есть такая девочка, это Валерия Баштаник. У нее диагноз ДЦП. Но это замечательный целеустремленный ребенок, который уже 11 лет занимается хореографией в нашем коллективе. И она выступала и в прошлом году, и в этом, в отдельной номинации. И поверьте мне, так как я очень близко общаюсь с семьей этого ребенка и с ней самой, это событие года для ребенка. То есть выход на эту сцену. Зрители в этом году аплодировали ей стоя. Здорово. А вы знаете, друзья мои, у нас есть сейчас с вами возможность своими собственными глазами увидеть вообще, прикоснуться к этому фестивалю, увидеть, как это было. Давайте посмотрим. Я думаю, что вы не пожалеете. Давайте. you mm -hmm. говори, что тяжко. Кому-то в этот миг сто раз сложней. Но не носивши ближнего рубашку, Судить его грехи вовек не смей. Не истоптав его лоптя к дорогу, ты о его ошибках не суди. Неси в себе не гнев на мир, а Бога. И даже если нету сил, иди. Неси свой крест, когда тоска сжимает твое больное сердце до крови. Когда тебя уныние съедает и кажется, что в мире нет любви себе тверди, что счастье есть на свете, ведь это не обман, и есть оно. К примеру, мама, дом, семья и дети, любовь всегда со счастьем заодно. Неси свой крест, когда друзья стреляют в твою больную спину. Благодаря в... Благодаря трудам нашего инженера видеомонтажа Александры Сомовой вы, друзья, сейчас увидели такую небольшую э, такой ассорти из номеров этого фестиваля и глядя в детские глаза, глядя, как они стараются, ну как-то и на сердце действительно становится теплее и радостнее, несмотря ни на что. Юлечка, там были и ваши воспитанники, да, самые Привет, первые малыши. Да, участвовали все три группы, но здесь были показаны малыши, самая младшая. Возрастная группа – это от двух с половиной лет. Для них это не дебют, они часто выступают на этой сцене, но тем не менее каждый раз это очень волнительно, и каждый раз для меня это большая гордость, когда эти маленькие артисты выходят <как> нервничая, некоторые даже плачут, заботливые мамы, стоящие за кулисами, целующие своих малышей. И вот это их минута славы, это непередаваемые эмоции, я надеюсь, для зрителей тоже. Я тоже так думаю. И посмотрев этот сюжет, и даже те, кто побывали на фестивале, понимают, какая огромная э, организаторская и какая огромная вообще работа стоит за этим фестивалем. И, конечно, приходилось сталкиваться с разными ситуациями. Катя, вы мастер по разруливанию любых ситуаций. Вот я вас так представляю телезрителям, Я надеюсь, это, это, знают. Что это правда. Я стараюсь, стараюсь быть человеком, который мог бы разрубить все его узлы. К счастью, у меня, наверное, в большинстве случаев это получается, но есть такие ситуации, когда даже я ничего не могу сделать. Этого не может быть, Катя, бывает, вы Бывает, например, у нас был потрясающий номер тематический, два чтеца, видеоряд, и... Детки э, дошкольного учреждения учебного, то есть детского сада, должны были показывать такую пластическую хореографическую миниатюру. И за день до выступления мне звонит воспитатель и говорит, Катерина Александровна, у нас ветрянка. О, почти! Ветрянка. ветрянка! То есть вот. это зелененькие. Это... Ой, на себе нельзя показывать. Да, но все равно уже да. показала. Ну, ну ладно, зелененькие точечки, красненькие, это такое дело. В принципе, в войну тоже болели ветрянкой. Ну, у меня вон, точечки тоже. Да, витые. у нас тема была ветрянка. Тема была военная. И во время войны всякое могло быть, но то, что у детей температура, и они не транспортабельны, вот это явилась проблемой, и пришлось номер переделывать. Впереди. То есть заменять участников другими участниками? Нет, к сожалению, да, Катя? нет, потому что ну, вот за один день... Ну, Пришлось никак. снять номер? Нет, номер мы не сняли, мы убрали хореографический элемент mm -hmm. этого номера. Чтецы, видеоряд и после этого вокалист остались. Но это вот такие э, форс-мажорные обстоятельства, но я надеюсь, что из-за этого концерт не пострадал и смысл, который мы вкладывали в этот номер, э, также остался и был донесен до зрителя. Какие еще были? Ну, совсем такие вот интересные, смешные были случаи, когда приходила вокалистка, девочка лет 12-13 она пришла вот буквально в босоножках на сцену, да, но это такие моменты, которым надо учить это сценическая культура что ли, да, и тоже в авральном режиме мы искали обувь для этой исполнительницы, у кого подходит размер, цвет туфель, в общем нашли туфельки и девочка выступила, слава богу, все хорошо обошлось. А если бы не нашли, Катя? Я бы ее не выпустила. Боже, mm -hmm. Катя, с вами страшно иметь дело. Нет, я очень mm -hmm. добрый человек, но есть определенные законы, которые нельзя нарушать. И очень добрые, но жесткие. Наверное, да. Да, профессионал своего дела. Я нам намагаюсь, я стараюсь быть, я очень стараюсь, хотя и в моей работе есть такие моменты, которые мне мне надо еще дорабатывать, я это знаю, вижу и стараюсь и работаю над собой. Угу. Друзья мои, вот вы знаете, вы когда приходите к нам в эфир, я думаю, что телезрители уже заметили, что вы всегда приходите с конкретными результатами. Даже не говорите, что там приглашение на новый концерт, но еще и уже с результатами конкретно проделанной работы. Вот чисто по человечески, Сергей Николаевич, будь ласка, коли все встегаете рубить, выстачает часу. От же часу на сегодняшний день дуже обмаль. Хочу сказать еще, часу выстачает. Нам усім пощастило у тому плані, що усе наше життя, воно пов'язане з культурою. Тобто, чим би ми не займалися, це культура. Тобто. Там робимо один проект, там робимо інший проєкт, воно все переплітається, дуже багато різноманітних знайомих у різних колах. І все це, звісно, що з 8 до 5 години лише встигаємо відпрацювати поточні документи, документацію, адже її ніхто не відміняє. Але беремо що тут додому, беремо що тут до чашки кави, обговорюємо і все встигаємо. Ну, ось дивіться, сьогодні така ситуація, що. Ну, Здається, що про культуру, мабуть, і марно говорити, адже ну, дуже складне життя. Але, але... Хочу сказати, що все залежить від конкретних людей. Існує для мене дві позиції. Перше, це ініціативність на своєму місці, яке ти займаєш. І друге, це комунікація. Якщо людина щось прагне зробити і вона має да, спосіб комунікації з іншими людьми, то все може вдатися. Телефонний дзвінок, лист, лист прохання, зустріч, домовленість про щось, і все це таким чином робиться. Я хочу сказати, що от результатами нашої комунікації є те, що на наш фестиваль районного рівня прийшли поважні люди із міста, із району, із області. На нашому заході були присутні, ну, починаючи від районного рівня, сільські селищні голови, які хотіли подивитися на своїх Дітей, не, що не, проживають не, у їх не, селах не. і селищах. Були присутні викона заступник голови Жовтневої Вітовської райдержадміністрації Тетяна Петрівна Коновалова, яка зі сцени вітала наших дітей. Були присутні начальник управління культури національності і релігії Миколаївської облдержадміністрації Михайло Федорович Димитров. Були присутні голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленка. У зв'язку з служебними відрядженнями не змогли бути присутні фізично, але передавали найщиріші вітання голова жовтневої райдержадміністрації, Олександр Миколаєвич, Демчук, голова Жовтневої районної ради Ігор Сигменович, Матвеєв. Тобто усі депутати районної ради деякі були присутні. І усі, усі ми в цьому культурному колі знаходимося. І наша. Тобто ви доводите і депутатам, і іншим е чиновникам поважним, що культура все ж таки повинна бути а ось коли прийшла повинна бути Катерина Олександрівна. Вона взага започаткувала таку тенденцію, що коли проходить сесія. Два-три концертні номери після сесії обов'язково сфера культури показує, щоб сільські голови бачили, щоб депутати бачили, в якому населеному пункті які колективи є, які зірочки, щоб люди бачили і тоді е, простіше звернутися з якоюсь пропозицією. Коли завершується, завершується робота сесії, депутатам говорять: погодьте, так. Так, да, да. а зараз там з нагоди якогось свята свят або дуже да, свят дуже багато. Свят дуже багато. Или просто, уважаемые депутаты, вашему вниманию сейчас... Ну, то есть, Катя, вы заходите и говорите, да. депутаты, сидите. Не, ну, сейчас мы будем, да. Несмотря на то, что Живнево-Витовский район – самый большой район Николаевской области, наши депутаты, наша райрада, наша администрация – очень дружный коллектив, очень плотный. Ну, разумеется, есть какие-то человеческие факторы, которые... Мы решаем, все между собой решают, но в общем у нас очень дружная команда, и мы стараемся поддерживать друг друга, каждая сфера старается поддерживать любую другую сферу администрации, потому что в единстве наша сила, и это очень помогает нам в работе, когда за культуру радуется там отдел ЖКХ, это такое вот интересное сочетание, да, или, очень или сельское хозяйство сотрудничает, да. тоже, допустим, с культурой. Культуры. Это так здорово, и мы набираемся новых знаний, умений, каких-то навыков и опыта, и опыта, да, и другие, другие области тоже понимают, что культура это не только, ну я не знаю, там опера. Это не только Нет, балет. культура это не только то, что можно чем отмахнуться и куда-то его засунуть, а что культура это смысл жизни. И смысл принципы. жизни, и правда? культура же у нас не только танцы, песни, культура это культура общения, культура О. А, одежды, культура поведения. Культура это такое большое понятие, и мы думаем, что своими концертами мы настраиваем, ну не то что и... понимаем, у нас все культурные депутаты, и, мы ну, нас настраиваем нет. на определенный на определенный лад нашу, ну общину если можно так сказать. Так, и дуже приємно сказати, що ми спілкуємось с з культурними людьми, да. які нам Допомогу надають. От, скажімо, Юлія Миколаївна підказує, на нашому гала концерті були народний депутат України Тарас Дмитрович Кремінь, uh -huh. який деяким нашим переможцям подарував книжки про історію Миколаївщини. На нашому гала-концерті вітав наших дітей директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, який вручив чотири грамоти одним з найкращих дітей на цьому фестивалі. Тобто, ось. Статус фестивалю их показывает гости, которые были, запрошены, которые пришли. Да, действительно, по, конечно, гости м, очень важные. А, Юлечка, вот если вы, вы второй раз берете участие в этом фестивале, да? Да, да. Второй раз. И вы говорили о девочке, которая, м, вот у нее есть проблемы, но тем не менее она выходила на сцену. Вы понимаете, вот все это очень хорошо, важные гости, подарки, но мне кажется, что если вот детям подарить вот эту минуту радости, это стоит всего. Правда? Абсолютно верно. Мне бы хотелось добавить, что <coughs> вот в этом, опять же, изюминка фестиваля, что мы не стараемся работать на картинку, мы стараемся для детей. И опять же, вот спасибо Надежде Валерьевне, были для детей, зная, что фестиваль будет очень долго длиться, более четырех часов. Это сложно для маленьких детей. И было так, что даже вот мои дети выступали с первого номера до последнего, они сидели и ждали, все было продумано для мелочей. Было организованы ростовые куклы, Маша и Медведь, свишарики, которые подарили уйму удовольствия малышам. Они их развлекали, они с ними играли. То есть никто не Скучал также были баннеры красивые, с которыми, где можно было детям сфотографироваться. Дети общались. И вы знаете, за кулисами, так как я находилась там, это была одна большая семья. Несмотря на то, что мы с разных мест, все уже, так как это второй год фестиваля, все уже знакомы, все уже действительно менялись опытом. И где-то, знаете, кто-то помог переодеться чужому ребенку, потому что чужих на этом празднике детей не было. Да, чужих детей это не Это самое ценное. Это да. Очень здорово, когда люди вот так вот говорят, что чужих детей нет. А если бывает, Катя, вот, например, ребенку выходить, да. а ребенок забоялся? Что тогда? Ну, это такая очень сложная щепетильная ситуация. Понимаете? Ну бывает же. Что... Ну у меня такого не было. У меня такого не было, я стараюсь там за номер, за два уже следующего исполнителя найти, поставить, спросить, что у тебя, микрофон включен, не включен, откуда ты выходишь, детали, с точки да? или с этой стороны, или с той стороны сцены, может тебе надо стойка, что, да, проверить все детали. Но если бы вдруг такое случилось, ну, видимо, я бы все-таки пошла за ребенком, я бы, наверное, передала в радиоцех следующий номер. И пошел бы следующий номер, потому что насилие над просто ребенком, а еще над творческим посылом ребенка, это может очень плохо аухнуться в будущем. И лучше сделать для ребенка хорошо, вот как говорила Юлия, что весь фестиваль был замешан и заточен для, ребенка, для детей. На самом деле мы даже не соблюдали какие-то технические исполнительско-технические задачи, но это просто было невозможно, потому что дети получают такое художественное образование в селах. Вот, но мы их выставляли на сцену для того, чтобы они имели вот эту минуту славы, как сказала Юля, чтобы они имели то воспоминание из детства, которое будет их вести всю жизнь. И просто у меня прям нет слов, чтобы выразить благодарность всем причаствующим, прича причастникам. Этого действия, начиная с Надежды Валерьевны Ивановой, которая стоит во главе организации и идеи этого фестиваля, оканчивая ну, наш, нами, исполнителями, самой такой вот работы щепетильная, скрупулезная, но без которой невозможно участие и проведение ни одного фестиваля. Друзья мои, спасибо вам большое. Время пролетело уже, но я думаю, что фестиваль «Золотой паросток», он будет и в дальнейшем жить, потому что он приносит радость и взрослым, и детям, и он действительно объединяет. Ну вот вся ваша работа, она как-то идет на созидание, и это очень здорово. Дорогие друзья мои, видите, главное в этой жизни созидать. У нас сегодня в студии были очень красивые и талантливые люди. И самое главное, две золотоволосые женщины. А знаете, так к чему? Ваши все желания исполнятся. На все доброе.